А, вернее от духов а, а может быть вследствие физической болезни ну и другие такие болезни допустим травма у человека человек ехал попал в аварию ударился головой и у него очень серьезные проблемы с головой и он неправильная реакция на окружающие это не бесы абсолютно бесы это личности которые реагируют, когда, когда вокруг появляется ну вот, сила Духа Святого. Они реагируют. И не надо видеть за каждой проблемой бесов. А почему люди звер... звертаются все-таки до всяких экстрасенсам, ворожек? На что им это? Я хочу жить, ты когда ты все чтобы... что ему так будет лучше. Они видят выходят из своего становища. У мене було б троє дітей, остався тільки єдиний син. Я вивезла його по всьому радянському союзі в зв'язку з тим, що він дуже захворів. Так що людина вже від, від переживання від того, що вона не може не знайти другого щось, вона йде, кидається в крайності. Думаю, якесь розчарування сильно людей. Не знайшли вони підтримку, не знайшли в той момент, коли їм було тяжко, якихось такі людей. Людей, які би привели їх до біблії, показали їм, де насправді можна знайти допомогу. Просто не було поруч таких людей, і люди не всі читають Біблію, ви розумієте, настільки і я до цього пізно прийшла після 50 Я почала читати, вивчати, і хоча це тяжко, одному не під силу навіть зрозуміти все. Але коли ти перечитуєш, ти якось. По-іншому починаєш розуміти і сприймати. І... Мені стало легше, якщо я декілька разів читаю Біблію, я просто її глибше починаю розуміти. І деякі питання я вирішую за допомогою Біблії. Опять ж отвечу Словом Божим, говориться так в Біблії наскільки пам'ятаю гибнет мой народ из за недостатка ведения. Якщо люди не знають, не знають істину, а істину є слово Божье, тому і ходять в темноте, и і ходять культистам, ворожкам. Чи може наприклад психічна хвороба бути наслідком залежності від якоїсь від якихось нечистих сил і так далі? Може бути, бачила я зовсім випадково акти екзорцизму, коли проводили священики. Для мене це. Було дуже страшно, я ніколи з цим не сталкувалася, але бачила це в церкві при службі, коли я ж я була дістала, я ніколи з цим не сталкувалася, бачила оце, як виганяли демонів. Ви там постійно говорить слово Божим, що злой дух овладів їм. От як, наприклад, було з царем Саулом, коли він не послухав слово Боже, коли начал почав волю свою, дошел до того, що ходив, і злой дух овладівав їм, так що я встав, що може. Газета для всіх, хто шукає правди, читайте у свіжому номері уроки історії, науковець Сергій Санников Про історію християнства, іслам. Релігія насильства. Як зупинити експансію мусульман? Найвища свобода. Свідчення про звільнення від рабства гріха. Біблія і генетика лихослів'я, про небезпеку лайки. Не християнські християни, чи конче потрібно досліджувати святе письмо? читайте, думайте, робіть висновки. Для того щоб звільнитися від демонічної залежності, чи обов'язково згода тієї людини в якої проблеми? Чи за неї просто можна молитися незалежно від того, хоче вона усвідомлює вона свою залежність чи ні? Ну це дуже учнівапрос. А якщо дивитися книгу Евангелия, это Евангелие от Матфея. Там одна женщина пришла ко Христу и кричала, дочь моя жестоко беснуется. Она была язычника, язычница, и она кричит, плачет, просит. Христос на расстоянии изгнал беса. Вот взглянул на нее, увидел ее смирение. Вообще, где Бог видит смирение и веру, там начинается проявление власти и силы Божьей. И сказал, иди, дочь твоя выздоровела. Это Христос сделал. Обычно, вот что я могу рассказать, что я знаю, обычно нет. Без согласия человека этого не получится. Мы всегда, когда имеет человек проблемы, мы всегда зовем этого человека и говорим ему о том, чтобы он покаялся. Принял Иисуса Христа как личного Спасителя. Готов ли Он служить Богу? Если он не готов служить Богу, нет смысла изгонять беса. Ну, выгонишь беса, а потом придут всем злейших, И последнее будет хуже первого. Поэтому нужно, нужно согласие этого человека, чтобы он решил служить Богу. Знаешь, интересный случай был, как-то привели две женщины, мужчину. У него проблемы с бесами. И он не отрицает, говорит, у меня дух самоубийства, я вешался уже, у меня дух э, депрессии, э, потом говорит, у меня наркотики, блуд, пьянка. Но говорит, знаете что? Я готов молиться, а там больше женщины хотели молиться об этом человеке, чем сам человек. Но при одном условии, что вы выгоните дух самоубийства и дух депрессии, а дух блуда и пьянки не трогайте, это мои друзья. Поэтому если внутренней измученности нет, если человек не хочет освободиться, ничего не получится. Человек должен сам желать этого освобождения. Христос пришел от измученных отпустить на свободу. А кто хочет жить во грехах с бесами, они остаются с бесами. От ви згадали про жінок, мабуть, це були якісь родички того чоловіка, які привели його до вас. Так, да, да. е... так, коли в людини проблеми з демонами, рідні бачать це і втомлюються, і іноді, не знаючи, що робити. Може вже впавши в якісь вічі, вони ведуть цю людину по всіляких ворожках до екстрасенсів. Чим може закінчитися таке втручання? Ну, Христос сказав, чим закінчиться. Послідній буде хуже першого. Если обращаться э, к ворожкам, чтобы они изгнали беса, ну еще более серьезные проблемы будут. Мне как-то один служитель рассказал одну интересную историю. У одной женщины болела голова очень сильно. Ну, она пошла в христианскую церковь, какая-то конфессия, не помню уже. Помолилась там, помощи не было никакой. Ну, голова болит. Она пошла к ворожке у нее головные боли, и она исцеляться туда пошла. Пришла. Ворожка сказала, что, значит, я тебе сейчас напишу кое-что, и волосы вложишь, и не смей читать этого. Но носи всегда вот эту бумажку, записку в своих волосах. Ну, та так и сделала. Пришла, и действительно головные боли ушли. Она пошла к, в церковь и сказала, что вот видите, в вашей церкви не помогло, а я к ворожке сходила, и ворожка все сделала. А там был э, священник или пастор, не помню уже, говорит, давай посмотрим, что там написано. А она говорит, так ворожка сказала, нельзя. Он говорит, ну давай посмотрим. Ну какая женщина устоит перед, э, перед тем, чтобы не посмотреть. Любопытство ⁇ это суд женщины. Она взяла, но говорит, только так, мы быстро посмотрим, это достала. Там было написано, сатана, отпусти ее, после смерти душа ее будет твоей. Поэтому, когда люди ходят к ворожкам, это очень сильная проблема, очень сильная проблема. Вот ты начал разговор этот, <кх> вспомнил одну еще историю, тоже на эту, на эту же тему. Как-то молодые люди в одном городе часов в два ночи ехали, и девочка 17-летняя ходит. Они остановились, верующие, они остановились, говорят, «Слушай, ты думаешь, что ты 17 лет ходишь по городу?» А она говорит, «Да мне все равно, что будет со мной». Они говорят, «Слушай, давай мы тебя отвезем в молитвенный дом, переспи там». Ну, отвезли. Потом позвали меня 17-летняя девочка. Я спросил ее, как имя. Ну, она, допустим, мне сказала Вита. Я говорю, что ты ходишь? Она говорит, мне все равно уже. Я говорю, почему? Она мне рассказала одну историю, тяжелую историю. Говорит, 16 лет, ну, семья неверующая, в 16 лет я встретила пара, парня. Начали встречаться, забеременела. Родители узнали. Парень сказал, я буду жениться на тебе. Родители сказали, делай аборт, ты должна закончить высшее образование. Парень говорит, я люблю ее, не делайте, потому что детей не будет. Что вы делаете? Я сейчас хочу жениться. Ну так получилось. Неверующая семья. Мать отвела ее, заставила сделать аборт. И когда после абортов ей сказали, что ты мамой уже не будешь никогда, она после этого пошла в сатанинскую секту, посещала эти сатанинские секты. Есть секты. Я расспросила, а что там делается в сектах сатанинской. Она рассказала мне все эти служения, как это проходит, а что там делается. Рассказала мне и говорит, после того, как я начала посещать эти сатанинские секты, дух вошел. Я говорю, и как, как же случилось это, что с тобой? Ну, она говорит, внутри меня бесы живут. Я говорю, ты хочешь освобождения? Она говорит, я не знаю. А потом, знаешь, и молод был еще, только начиналось это служение, я начали молиться, и бесы начали проявляться, кричать, имя бесу было Сукуп. Начали проявляться бесы, а я начал, ввиду того, что она несовершеннолетняя, я говорю, знаешь, я хочу родителям позвонить твоим. Она говорит, вот телефон, а звоним туда, здравствуйте, здравствуйте, у вас Вита есть, дочка? Она, мама говорит, никакой Виты у меня нету. Я говорю, а какая девочка сидит вот здесь? отдал ей трубку. Она говорит, Катя, ты что выдумаешь? Ты же, ты, ты же Катя, что ты выдумаешь людям, что ты Вита? А она говорит, после того, как я побыла в сатанинской секте, я поменяла себе имя, я вообще после того, как умерла для Кати и теперь живу как, как Вита. Ну, мать приехала, начала разговаривать, я говорил, у нее есть несколько возможностей. Можете взять дочку, отвезти она к себе и делайте, что вы считаете нужным. Она несовершеннолетняя. Если вы захотите, мы можем в вашем присутствии молиться о вашем ребенке, чтобы он получил свободу. Ну, та женщина сказала, не надо никакой нам свободы, мы забираем дочку и, и, и едем. Ну, так и уехала. То есть когда обращаются в сатанинские секты, к ворожкам, в различные сатанинские кружки, это очень серьезно. Это очень серьезно. Последнее будет очень тяжелым. А экстрасенсы? Та же история. Та же история. Это, знаешь, если колдуна назвать экстрасенсом, если ворожку назвать, как, как можно сказать, ясновидящий, да? От этого не меняется. Есть два духовных царства, Люда. Сатанинское царство и их служителя, и Божье царство духовное, и их служителя, третьего не дано. Поэтому э, та же история с экстрасенсами. И вот эта битва экстрасенсов, люди сидят толпами возле телевидения, идут в интернет, следят за этим, они не понимают, с чем они играются. Это очень серьезно. Это духовный сатанинский мир. И только вера в Иисуса Христа, и только святая жизнь хранит нас от демонического влияния. То есть, если люди просто с интересностью спостерегают за этим действием по телебачению, это уже может быть для них небезопасно? Да, да. Потому что это не значит, что если раз посмотришь, что все, все уже там демонизировано. Но бывает, Люда, я не понимаю этого, но я скажу так. Некоторые люди в определенных грехах живут годами, и демонизации нет. Некоторые люди один раз посмотрел вот эту битву экстрасенсов, и, и в этот же момент э, демоны вошли. То есть есть предрасположенность человека, определенного к демоническому миру. Скажем, ну, в прошлом бабушка, там, мама занималась э, ведьмачеством, и... и Внучка предрасположена к этому. И когда она начинает погружаться в битвы экстрасенсов, ситуация очень быстро меняется таким образом, что демоны входят в этого человека. То есть нет смысла близко подходить к этим демоническим делам. Потому что последствия очень серьезны. Люда, если бы ты знала, когда человек плачет... И, и говорит, я не могу, они мучают меня постоянно, у меня мысли постоянно о самоубийстве, я не могу жить, у меня депрессии постоянно, у меня чувство одиночества стра страшно, нет смысла жизни. Демоны, у них одна цель – привести человека к, к, самоубийству или войти в него, чтобы он был одержимым, то есть конкретно занять его разум. Вы сгадали про ясновидцев, но ж погодьтеся, что... Багато ясновидців роблять начебто добрі справи. Згадаємо, хоча б відому всім Вангу. До неї зверталось багато відомих людей, вона багатьом допомагала. Знаєте, яка ситуація? Є, є, є в демонічному мірі слуги дуже високого рангу. Ну, Допустимо, Єгипет. Вийшли єгипетські чародії, бросили жезли, і зробили зміями. Чудо! В наше время человек бросил палку, и на глазах всех э, из, из палки вышли змеи. Или палки стали змеями, да? Да повалили б люди и, и, и повалили б и, и лечиться, и, и все, что хочешь. Вот точно так же: знаете, в книгах это выглядит так: черная магия и белая магия. Если белая магия, то, дескать, нормально. А, это, а, а черная магия, ну это плохо. Точно так же и относительно этих ясновидящих. Когда люди идут к ним, там не надо, не связи,